Подписчикам и зрителям нашего канала напоминаю, что теперь пич-обзор можно не только смотреть, но и читать нашу постоянную рубрику в журнале Fireplaces and Stoves. Здравствуйте, дорогие друзья, меня зовут Дмитрий, и вновь наш проект посвящен обзорам каминного и печного оборудования с вами. О компании Liseo мы говорили много раз. В принципе, не только говорили, но и разжигали уже немалое количество разного отопительного оборудования этого производителя. Это печь Канария, это печь премиум, это печка, которая сегодня стала очень популярной под названием L71. Недавно мы были на объекте, где установлены две топки от Liseo L5 Double Face и L5 4 стекла. В общем, думал я, какой следующий обзор сделать, и попалась мне вот эта топка. Узнал, что она установлена на тестовом стенде, абсолютно новая, то есть ее еще ни разу не разжигали. Называется она L9, также от компании Liseo. Сделана тоже полностью из чугуна. Значит, напомню, что чугун для компании Liseo льет завод Ortrander. Это крупнейшее чугунолитейное предприятие Европы. Собираются данные топки и печи Liseo в Чехии, поэтому это очень оптимальный вариант на сегодняшний день, если вы хотите за относительно небольшие деньги приобрести нормальный камин, каминную топку, большую, форматную, чтобы красиво внутри нее смотрелся огонь, то, мне кажется, L9 это самый, что ни есть, правильный и нужный вариант. Чугун очень качественный, это первичное литье, естественно. Каждая мелочь продумана. В принципе, нельзя сказать, что она какая-то замудренная. Тут очень много каких-то супер технологий. Нет, достаточно простые топки, ничего в них лишнего нету, но свою главную функцию они будут выполнять на 100%, а именно отопление и красота огня, то есть эстетика и практичность. Я считаю, что соотношение вот это в продукции Liseo прекрасно реализовано, и мы это уже много раз с вами видели. Друзья, я хочу отдельно отметить, что модель L9 существует во всевозможных модификациях. Сейчас перед нами топовая, значит, модификация. У нас тут 4 стекла. Единственное, что существует еще на один уровень получше, вот чуть-чуть подороже, это с наличием встроенной шиберной заслонки. Но с учетом того, что на тестовом стенде дымоход имеет свой собственный шибер, то и двойной шибер нам здесь не нужен, поэтому была установлена без него. Месяц назад мне повезло, и я побывал на объекте, где была установлена тоже четырехстекольная версия, но на модельку помладше, L5. Могу сказать, что мне было очень интересно посмотреть, какая облицовка должна быть у такого камина, и я увидел. Это термопакет. В принципе, достаточно простая конструкция, но минималистично и функционально. В этом термокоробе есть конвекционные решетки на первом этаже. Кроме этого, можно внутри термокороба провести и гофрированные трубки с конвекционным воздухом и отопить помещение на втором, например, этаже. То есть устанавливается наверх кожух распределителя такой стальной. Вот, в нем есть отверстия, в них устанавливаются гофрированные трубки и выводится конвекционный воздух наверх. И все это зашито внутри термокороба. Вообще ничего не видно. То есть очень минималистично и очень здорово все это смотрится. Значит, у нас здесь есть две дверцы, соответственно, с учетом того, что это и 4 стекла, и как бы Double Face моделька. Значит, идея какая? Вот такой отопительный прибор будет у нас, скорее всего, стоять в центре помещения. Соответственно, мы можем подкладывать дрова как вот спереди, открыв дверцу, так и сзади. Тоже у нас есть тут дверца. Вот, полноценная. Контролировать огонь также можно с двух сторон. То есть у нас тут установлены два контроллера. Вот на этом уровне. Движение вперед-назад, он, соответственно, регулируется. Так, что еще хочется отметить, что сверху у нас, естественно, дымосборник. Внутри топочная камера. У нас чего есть? У нас есть инструкция по эксплуатации. У нас есть колосниковая решетка. Вот так вот ее можно даже поддеть и вытащить, да. Но это нам не надо. Соответственно, у нас есть зольный отсек достаточно небольшого размера, но здесь и большой не нужен, потому что высокие достаточно температуры внутри, и золы не будут как таковой большое количество накапливаться. У нас есть внутри ключик. Ключик мы вытащим и инструкцию мы вытащим. Ключик нужен, понятное дело, для того, чтобы поддевать вот тут вот ручку, когда будет у нас уже топка долго в процессе эксплуатации, конечно, ручки будут нагреваться. Ну а так все очень просто. Чем мне нравятся современные отопительные приборы, что они достаточно простые, эргономичные, ничего лишнего нету, и это на самом деле очень сильно упрощает с ними взаимодействие.
Значит, сейчас мы ее разожжем, посмотрим, как она будет гореть в режиме длительного горения, в режиме интенсивного горения. И снимем красивые кадры со всех сторон, чтобы вы видели, как замечательно смотрится рабочий четырехстекольный отопительный камин. Ну что ж, давайте начинать ее разжигать. У меня есть 3 дровишки, но больше, я думаю, смысла и нету прожигать, потому что все-таки это такой панорамный отопительный прибор, где запихивать килограммы дров, ну просто без необходимости, да, когда мы не в каком-то холодном доме, ну не нужно. Здесь красоту огня, я думаю, мы увидим и когда будем разжигать небольшое количество дров. Значит, у меня есть лучины, и у меня есть вот такая вот штучка. Она, говорят, супер быстро все разожжет. Ну, заодно и проверим, что это за штучка такая, работает ли она. Вот у нас сейчас внутри топки горит 3 полежки. 3 небольших. То есть они достаточно длинные, каминные, по 40 с небольшим сантиметров, но они не толстые, соответственно. Можно, конечно, вот такие запихнуть, да, чтобы они прям горели, ого, но от этого красивее не будет. Соответственно, поэтому я медленно достаточно все это растапливаю. И сколько еще свободного места внутри есть. Хочу отдельно коснуться такого вопроса достаточно важного. Вот есть люди, достаточно большая категория людей, которые себе берут разные топки большого формата, то есть большого размера. И вот эти люди не совсем понимают, зачем нужны такие топки. То есть они взяли, потому что они хотели большую. И вот они начинают внутрь топки запихивать по 10, по 5, по 8 полений. То есть заполняют просто максимально прям до края верхнего топочную камеру, и это все разжигают. Во-первых, огромная температура внутри будет, потому что там ограниченное пространство. Это вообще все неправильно. И вот так не делайте. Максимальное количество тепла можно от 3 и от 4 полежек получить и радоваться. А вот если вы заложите максимальное количество дров, то у вас все вообще тут обвалится внутри, да, дрова они будут падать на стекло, стекло будет коптиться. Если, например, дровишка упала прямо на стекло, то никакая система чистого стекла вам не поможет. То есть все, у вас прямо он закоптится, прямо вот в этом месте, будете потом чистить его. Друзья, я сейчас подкинул еще одну дровишку. Все-таки мне нужно более объемное пламя. Если бы, например, он был у меня установлен уже в доме, 3 тех мне было бы достаточно, потому что уже тепло идет от отопительного прибора, в принципе, нормально. Но я хочу вам показать объем. А объем можно показать, когда у нас будет много дерева внутри него гореть. Сейчас у нас уже 4 дровишки, но одна из них уже прогорела, поэтому практически также 3 у нас остается. И вот сейчас вот-вот можно будет начать контролировать огонь, чтобы это было заметно и видно. У нас есть регулятор здесь. И есть точно такой же симметричный регулятор сзади. Значит, я думал, что закрыть нужно для того, чтобы перевести топку в длительное горение, передний и задний. Оказывается, очень просто. Нам нужно всего лишь один перекрыть, а тот также закроется автоматически. Вот сейчас я оба рычага перекрыл, и кислород внутрь топки поступает в не очень большом объеме. Чуть-чуть прикрыв шибер, я перевожу топку в режим длительного горения. Вот так достаточно просто это у нас и происходит. Стоит отметить, кстати говоря, что у нас есть ограничители дров, и их здесь 4 штуки. Один вот здесь вот, 2 по бокам и один также с тыльной стороны отопительного прибора. Это нужно для того, чтобы дровишки у нас случайно не упали и не стали коптить стекло. Особенно если вы будете эксплуатировать камин часто, вот такие вот ограничители играют очень важную роль. Ладно, ну что ж, мы сейчас побаловались и хватит. Когда 3 дровишки, все как бы хорошо. Слушайте, ну, не такой горячий, кстати. Я вот даже руками тут трогаю. Ну, я сейчас буду... У меня в одной руке микрофон, в другой руке у меня дрова. Поэтому я сейчас буду класть просто как кладется. Не буду больше класть, что-то мне не хочется. Я думаю, сейчас будет достаточно, чтобы посмотреть, как он отреагирует на целую кучу дров внутри себя.
Я хотел уже фактически закруглять сегодняшнюю съемку, но результат меня просто настолько поразил, что я не могу с вами не поделиться эмоциями своими. Вы видели, сколько я установил внутрь топочной камеры дров в последний момент. Их было очень много. Тут действительно самый что ни есть настоящий костер внутри топки был. Но посмотрите на стекла. Функция чистое стекло работает настолько хорошо, насколько я, если честно, в последнее время не видел отопительные приборы, у которых на такой объем дров, на такой большой интенсивности горения, в принципе, вообще практически ничего нигде не запачкалось. Почему так? Я затрудняюсь ответить. Возможно, это ограничители дров. Их наличие, то, что дрова у нас не касаются стекла, возможно, это действительно хорошее качество потока воздушного, который не дает огню вообще соприкасаться с стеклом. Но главное самое это результат. Результат очень хороший. Это дрова не самые лучшие. Это дрова действительно, они хранятся и на улице, и влажность в них всегда высокая достаточно. Но я ими активно пользуюсь во время съемок, и это очень здорово. Это нужно просто прочувствовать, увидеть, посмотреть и понять, что действительно качественная вещь. Сейчас я переведу камин в режим длительного горения. Ну а вам, дорогие друзья, большое спасибо, что вы смотрите наш канал. Ставьте лайки, подпишитесь, если вы еще не сделали этого. Нам будет очень приятно, вы, безусловно, этим поддерживаете наш канал. Ну а с вами был Дмитрий, и до скорых встреч.